До дома подвести, пошел Это еще что, блядь, блядь. Бля, ох, ебать! А как?他们的欧洲的分公司。Можно приглашать? Ни хрена себе. Что делаешь? Ты живая?
лошадь. Ни хрена себе. Тихо. Ёб твою мать. Что делает, ёбана в рот, блядь? Восходом багря. Опа! Также имеет шестиступенчатую Первый же будешь пить целый свайс. Нет, да, добрать какой-то... Ой, блядь! Сука! Пиздец. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Пипец! Жесть! Шансон продолжает свою работу. Дорогие, 18 часов 25 минут. Ёбаный козёл, да раз, блядь. По городу на мотоциклах. Им уже неинтересно вообще. Совсем это неинтересно. Более того, они понимают степень рисков и опасности. Да. Потому что да. А как он? Что можно было? Ну, ёб твою мать, Вадик!
мужским командам и может найти с ними общий язык. Если изменится шебекский юношеский баскетбол, разумеется. А куда ты говоришь? Ебать. Ёбаный петух, ёб твою мать. Ух ты, это что такое? Почему именно рэпер я? Мы скульптура. Бирюльки не играют, понимаешь? По-моему, в том году, по РУ-ТВ, если не ошибаюсь, была такая передача вот на эту тему. Вот уже газовая, вот она стоит.